вторичке, залили наливные полы, санузел прочухали, от старой краски заштукатурили. Здесь цементная штукатурка, здесь гипсовая. Заказчик оставалось 10 мешков, он попросил их использовать. Я сказал, я могу их использовать в том случае, если это все будет покрываться гидроизоляцией. Он на это согласился. Короба предварительно собрали, оставили место, будет крючок нажимной. Его просто еще нет при наличии. Канализацию зашумели, 3-й этаж, все слышно. Все. Пока все. Сантехнику, кстати, сделали до штукатурки, было сложно штукатурить. Так, вытяжка, старая штукатура, вытяжка была сильно разбита, вырезали кусок трубы. И вот там прихватили на пену и заштукатурили. Теперь такой аккуратный вырез.